Це просто диво якесь. Кілька порухів тендітних пальців, і на чистому прозорому склі з музики, фантазії і душевної палітри художника народжуються образи, символи, обличчя. Картинки повільно й непомітно змінюються, перетікають одна в одну, будуючи захопливий мультиплікаційний сюжет. Ці мінливі рукотворні образи змушують глядача зачаровано стежити за метаморфозами на екрані. Але особливий подив викликає те, що створені вони за допомогою піску. Піщана анімація все впевненіше крокує світом мистецтва, сягаючи вершин майстерності. І нам надзвичайно приємно, що мистецький обрій Криворіжжя має власну зірку цього жанру художницю Ларису Повх. Пісочна анімація це мистецтво, яке появилось ну, в постсовєтське пространство, ще далеко в XX вот, І Одна із. людей, которая стояла в основе, в начале э, такого жанра песочной анимации, это была канадская художница Кэролайн Лив, которая создала такие анимации, как «Петя серый волк» и «Сова, женившаяся на утке». Это было такое первое, оно было новое, необычное, э, после чего в, в мире появились другие художники, которые подхватили этот жанр. Близько 30 років у цьому експериментальному жанрі працював відомий угорський аніматор Ференс Цако. Він перетворив цей прийом на справжнє мистецтво. І у 87-му році оригінальні анімаційні роботи принесли режисеру Золоту пальмову гілку. У радянські часи незвичайними мультфільмами дивувало подружжя Володимира Олени Петкевичів. Найвідомішою стала їхня казка про казявочку. У 2004-му музичний кліп із піщаною анімацією представив співак Дато. А кілька років тому українського глядача зачарувала довершена техніка переможниці шоу Україна має талант Ксенії Симонової. Кремчанка вразила співвітчизників проникливими темами, глибиною образів і віртуозністю виконання сипучих малюнків. Її перформанс став окрасою виступу української співачки Мікі Ньютон на конкурсі Євробачення. Естетика цих мінливих композицій дарує насолоду і глядачам, і самому художнику. Любому чоловіку. Нравится, когда ты что-то делаешь и кому-то это приносит удовольствие, и другие смотрят и восторгаются этим. Но это и правильно, потому что наслажд... ну, вот искусство как наслаждение, оно должно приносить что-то вот для человека какие-то приятные моменты и какие-то вот вдохновлять даже если человек ну какой-то ну, расстроенный там чем-то э, вот какая какая-то там у него в общем-то что-то отрицательное в жизни было ну вот чем-то вот он опечален и когда вот он что-то увидит, вот, и это как бальзам на душу, вот, естественно, это приятно, что человек немножко отошел от своих проблем, от тех обид, которые вот кто-то где-то ему нанес. Это, ну, это приятно. И я считаю, что оно так и должно быть. Потому что любой творческий человек, он должен нести людям радость, он должен нести людям какой-то позитив, который, в общем-то, делал бы мир добрее. Песочная анимация это такой жанр, который не дает возможности тебе останавливаться. Точно так же, я думаю, как и другие виды изобразительного искусства. Вот там и живописи, графика. Когда ты что-то чувствуешь и что-то видишь новое. И оно начинает получаться, и ты вот точно как же в масле, там разные техники, там и мастихином, там и, и, рас, и растирать там пальцем, там и кистью, точно так же песочной анимацией. Когда ты что-то рисуешь, вот одно что-то рождает другое, одна техника рождает другую, и приемы какие-то технические, а когда ты их начинаешь вот э, познавать, тебе хочется что-то другое нарисовать больше больше больше. Мистецтво піщаної анімації не єдине захоплення художниці. Недарма ж кажуть, що обдарована людина талановита в усьому. Життя склалось так, що дизайнер за фахом Лариса пов'язала своє життя з педагогікою і вже багато років самовіддано вчить дітей розуміти прекрасне. Три роки тому Лариса Повх увійшла в число 12 кращих педагогів України. Піщана анімація стала для неї способом залучення дітей до творчості, бо техніка малюнку на піску дає можливість розвивати обидві півкулі мозку. Логіку й мистецькі здібності маленької особистості. Пісок сприяє розвитку дрібної моторики рук. Ви ж помічали, як дітям подобається торкатись піску, пересипати його струмочками. Гра з цим матеріалом сприяє самопізнанню, позитивно діє на психологічний стан та емоційні відчуття. Про успіхи дітей Лариса говорить з гордістю і натхненням. Пишається своїми обдарованими ученицями Софією Самодзен і Дарією Грибок. Мені подобається, я працюю. Лариса Федоровна, мне показывают всякие рисунки, как надо правильно рисовать. Я так учусь. Я рисую Алису из страны чудес и ее друга шляпашка. Вид донести Ларисы своей справе, та ее мастерность викликають повагу и через захоплення коллег. Одним из качеств Ларисы Федоровны является открытость новому и стремление достичь определенных результатов в этом новом. Возможно, благодаря этим чертам Лариса Федоровна не только сама погрузилась в мир песочного искусства, но и помогает своим ученикам достигать определенных результатов. Песочная анимация ⁇ это соединение творчества и психологии. Лариса Федоровна помогает открывать детям свои таланты. И помогает развивать их мышление, воображение, память, то есть помогает детям развивать внутренне, очень гармонично. Я желаю Ларисе Федоровне вдохновения на создание новых песочных образов, чтобы мы и ее коллеги могли с удовольствием наблюдать ее работу еще много лет тому назад мало ли кто вообще имел представление, что такое песочная анимация и о такой практике, как психолого-педагогическое развитие с детками. Но уже в то время Лариса Федоровна, как художник и как педагог, занималась развивающим обучением с детьми, применяя песочную анимацию. Сначала это было на тарелочках, на подносах. Со временем это стало на специальном столе с цветовой подсветкой, которую Лариса Федоровна сконструировала собственноручно. И вот уже более 10 лет она развивается в этом направлении идет к своим вершинам. Она очень теплый, очень светлый, очень отзывчивый человек. Это тот человек, который последнее отдаст, что у нее есть, все свое тепло, всю свою дружбу. Она всегда ложит, прежде всего на тарелочку перед всеми, кто с ней дружит. Выступы креворейской майстрени додали чаще стать окрасою святковых светковых заходов, заходах, юбилеев и концертов. До кожного виходу перед публікою Лариса ретельно готується, детально вивчаючи тематику свята і розробляючи ескізи. Сюжетні образи зринають в уяві художниці при прослуховуванні поетичних рядків, музичних композицій. А потім із цих схематичних малюнків і народжується маленький шедевр. твою Не топтали вони Переможну весну Принесли сорок Загроб городу отец Именно здесь yes. закаляет героев. героев Именно здесь для тебя все родное, родное Это наш город Нам есть чем гордиться Кривац металлургия столица Где бы я ни был За сколько дорог Сердце кричит Я люблю криво Песочная анимация, вы знаете, это не только способ развития творческих способностей. Вот смотря, как это, вот в какое русло, вот в общем-то, поставить. Вот есть, вот, например, во Львове с помощью песочной анимации лечат детей. Вот, потому что ну, это снятие психологической нагрузки, это арт-терапия, это, в общем-то, даже в какой-то степени говорят и зрение лечат, сильно гиперактивные дети успокаиваются, потому что, ну, в общем-то, песок ну, не зря ребенок родился, немножко вырос, и в песок лезет и играет. Это энергетика. Тот же, я же говорю, тот же первобытный человек взял эту палку, и тянул ее по песку, раз, поворачивался, смотрел на эти следы, и отпечатки и ног своих. И что-то в этом, наверное, было, где-то какое-то развитие, какое то Я не хочу сказать, что это на что-то там повлияло, но все равно природа вот тянула человека к вот этому природному материалу. Дети дают настолько много идей, вот иногда я вот там задумаю какую-то композицию, там, сделаю им раскадровку, вот, чтобы они могли этап за этапом сначала изучить, ну, вырисовать этот сюжет, а потом уже по памяти пробовать это рисовать. Вот я им даю, смотрю, они по-другому рисуют. И я думаю, как же они к этому догадались, вот, до дошли до этого? Потому что бывает очень необычно, бывают сюжеты необычные, ну и вообще дети, они же, они не закомплексованы, как мы. Вот я, допустим, там, хоть и человек творческий, я, допустим, творчески подхожу к этому, но все равно у меня присутствует какая-то там логика, правильность, там, композиция. То есть я в каких-то своих своеобразных рамках иду, потому что это правильно должно быть с такой, с художественной позиции. А ребенок, вот он выходит за эти рамки, и он делает, он творит вот как у него получается, как вот Бог на душу положил, так вот он нарисовал. А это бывает вообще фантастически красиво и необычно. И у меня такая идея есть, вот почему вот в других городах там больших вот есть фестивали песочной анимации, есть какие-то вот такие глобальные там мастер-классы, где вот на в городе, на больших там арт-майданах, на площадях, вот выставляют столы песочной анимации, куда подходят люди, пытаются что-то нарисовать. Вот у нас в городе такого никогда. Очень обязательно, да, какой-то взаимообмен. Вот это и в Харькове бывает, и в Киеве бывает. Даже в Днепропетровске когда-то недавно был вот такой фестиваль песочной анимации. Поэтому это очень необычно, вот уже и не нетр... и нетрадиционно. Як как любая обдарованная личность, Лариса окрылена творческими планами и новыми идеями. Но в охлажденной войной украине они, на жаль забарвливаются далеко не райдужними фарбами. Меня волнует вот тема, вот волнует то, что сейчас происходит у нас в стране. Вот те события, которые они очень больно вот, вот воспринимаются всеми. И меня эта тема, в общем-то, тоже вот как-то волнует, тревожит. И у меня, в общем-то, есть идея. И я хочу, в общем-то, нарисовать песочную анимацию посвятить воинам, которые ну, вот, в зоне Ато. И мне бы хотелось это скомбинировать и с реальными действующими лицами. Вот, и с ре... ну, в общем-то, в этом сюжете я бы хотела, чтобы были, в общем-то, э спецэффекты, которые дали бы возможность не только вот нарисовать, но и реальных людей увидеть в анимации. Ну, это вот... То, что у меня вот сейчас буквально это какая-то моя программа минимум, которая вот-вот-вот она у меня вот уже нарабатывается. У меня была встреча с моим моими дети, мой класс. Э, у нас была встреча с воинами АТО. вот и у меня ребенок рисовал песочную анимацию. И когда они смотрели, а сюжет был о мире, что все дети хотят мира, и не только дети, вообще все хотят мира. Вот, то они сидели, это видно было, что у них, в общем-то, слезы на глазах были, это было очень трепетно, потому что и музыка этому, в общем-то, способствовала. И после этого они, ну, даже подошли и сами пробовали вот рисовать. Солнце и дым Мало кто знает Что ж будет с ним Что будет завтра

No ja tak nie mogę, a ja zmoszysz ty, i ja kalem, bo kiedy już się